быстрее, комплекснее эффективнее, но это поставили один из приоритетных задач э, в развитии проекта 3. Да? И практически этим сегодня занимаются вместе с э, нашими специалистами, наши коллеги э, из немецкой, польской и литовской колонки. Я думаю, с их помощью, потому что это работа есть, и на нашей стороне, и на европейской э, э, стороне, мы это сможем сделать быстрее. Мои какие-то планы и ожидания, чтобы мы старались это обязательно сделать. К середине, к середине, года. Однако там ну, много есть еще бюрократических да, трудностей. По второму вопросу мы опять-таки возвращаемся. Это вопрос формирования по таможенной политики. Он не в компетенции, не в компетенции ДФС. Поэтому тоже очень важный, актуальный вопрос, но его стоило бы поднимать Роман Михайлович, несколько вопросов. А в начале года ДФС контролизировал ДТК задолженность по налогам. на да. сумму более 1 миллиарда гривен. А какие условия, какие сроки и какая точность сумма? И второй вопрос по поводу Киевста. Появилась информация, что ДФС требует заплатить 1 миллиард гривен налогов, За что именно? Окей, okay. смотрите, по первому вопросу. Мы по каждой компании, как с головы не могу сказать. Дитеку мы рассрачивали причем несколько раз. Каждый раз мы рассрачивали на... Это в прошлом году каждый раз мы рассрачивали, как и все остальные, на 2-3 месяца. Я не помню ни разу, что был Дитег не не выполнил а, обязательства по рассрочке. Условия рассрочки всегда для всех одинаковые, прописанные в налоговом кодексе. Да, это ставка там, 36%. 120% по моему учетной ставки. Э, ну, вот, очень простой вопрос. Тут нет никакой 3% в месяц. Да, чтобы всегда быть проще э, понять. Компании, э, согласно кодексу, имеют право обратиться. Э, если они четко показывают, почему, какие источники как в какой период они будут платить. Мы, знаете, даже стараемся где-то не отказывать, хотя э, в общую экономическую ситуацию. Если по кэш они просят разбить это на два месяца, мы разбиваем на два месяца. А, второй вопрос. Киевстар. А, смотрите, опять, не знаю, к счастью или к сожалению, мы не можем раскрывать полную информацию по платежам налогов, мы эту информацию тоже чуть-чуть уже видели в средствах массовой информации. Я думаю, эту информацию выпустил сам Киевстан. Что можно сказать коротко? На предприятии проходила плановая проверка. На предприятии проходила плановая проверка. По результатам плановой проверки был складный акт. И в акте в действительности есть до на более чем миллиард гривен основная цифра по налогу на прибыль. А, к сожалению, мне даже мне бы очень хотелось раскрыть более детально, но я не могу. Я думаю, если Киевстар захочет, он сам как плательщик, он раскрыет детали, то есть все поймут, как он не наплатило более чем миллиарда денег. Тогда можно еще два громких вопроса, если вы против сторон не И я, я могу, я бы закона ограничить. А, смотрите, два дня назад на словарской границе там была проблема. А владельцы автомобилей с иностранной регистрации если не ошибаюсь, перекрыли пропуска, поскольку изменились условия нахождения этих авто в Украине. Они требовали вернуть прежние условия. Какая реакция ДФС будет? И еще короткий вопрос по поводу изготовления резинок. ДФС делало разъяснение, что если фирма делает резинку своих... Это было, и Макия как-то писала в Фейсбуке, что это не есть ну, как бы, хорошая форма, а ну, не будете ее. Супер, вот я со второго вопроса напишу. Э, знаете, когда там было это, кто не тот пусть и убирает. Э, это вот один из тех примеров, вопросов э, Наталья и Карина тоже задавали, какие изменения нужно внести в кодекс. Это не наша просьба. Это вопрос. Если открыть э, налоговый кодекс если почитать, какие затраты можно относить, какие затраты нельзя относить. Вот мы были бы самыми счастливыми, если бы было бы прописано в налоговом кодексе очень четко. Это дополнительная благо, не дополнительная благо. Это... Но, приведу еще раз пример. Вот, это, вот такие уточнения и требуются, чтобы никто никогда не мог сказать, что на Опять-таки, это как происходит. Есть норма закона, есть разъяснение в ДФС. Это наша функция, мы должны сделать. Просто, что иногда происходит, я приводил примеры. У нас есть предприятие, в котором директор получает, там, не знаю, чуть-чуть больше минимальной зарплаты, тысячи полторы гривен, да? но на визитке каждый месяц он тратит на 20 тысяч гривен. Вот это вот тот яркий пример, когда сплошное злоупотребление происходит. И, конечно же, нам не хочется, чтобы нормальные предприятия, потому что в принципе по логике, конечно же, люди должны ну, должны быть, должны относиться к затраты и так далее. Но тут уточнение в налоговый кодекс необходимо. Дальше, те примеры, которые происходили, э, возьмем все наши приграничные области, особенно с Евросоюзом начиная Малынскую, Львовскую, Закарпатскую, Чернорийскую. Все знают проблемы, которые есть машины на временном возе. Все знают, как в приграничных областях у многих есть вторые паспорта, такая общая проблема, часто уже везде описанная. Если вы поедете в любую из этих областей, вы увидите огромное количество машин на номерах соседних стран. Это не значит, что каждый день там приезжают куча туристов из этих стран. Это значит, что жители приграничных областей выезжают, покупают машину, на основании временного возраста заезжают. Были ли там злоупотребления? Конечно, были. Причем это вообще создает огромную проблему с цепочкой, как сказать, эффектов. Люди, которые должны заезжать, выезжать туда-сюда постоянно, они это, часть из них это делает, создает очень деньги. Вторая часть иногда умудряется этого не делать, а брать справки, что машина на сервисе, машина там, тем, чтобы как сказать, оттянуть период въезда выезда, не, не тратить деньги, на топливо, и прочее, прочее, прочее. Каждый раз, когда мы усиливаем, я бы сказал так, работу в этом направлении, Uh, причем, как вы понимаете, без того, чтобы пытаться мотивировать или коррумбировать сотрудников ГРС, это тоже не обходится. Uh, каждый раз, когда мы усиливаем работу в этом направлении, получаются вот такие вот забастовки. Но это же не демократия. Технолога возвращаться не будет. Смотрите, тут вопрос опять-таки больше не возвращения нормы, а, наверное, стоило вернуться к этому вопросу и урегулировать его комплексно на законодательстве. Хотим мы разрешить такой временный ГОС? Это вопрос, опять-таки, и фискальной политики, и, и, и регуляции рынка автомобильного управления. Это вопрос, допустим, на сегодня, с одной стороны, хорошо, что большая часть дорожных налогов платится через ну, цены бензина сидит. То есть, если машина ездит здесь, значит эти деньги будут потрачены на дороге. Но по таким машинам не будут уплачены никакие другие налоги. По таким машинам, естественно, не уплачены никакие налоги при ввозе. Опять, мы не можем определять сами, должно это быть или не должно это быть. Но важно было бы такие вопросы урегулировать комплексно законодательно, да, чтобы э решить, насколько Украина как страна хочет разрешить возможность пользоваться иностранными машинами на территории всей Украины или только даже несколько законопроектов, особенно депутатов приграничных областей. Вопрос нужно решить комплекс. Один раз вот четкие правила. Просто закрывать глаза на проблему невозможно. И на сегодня на Світлана Проповка, в мене все ж таки по одеській митниці. Чому прем'єр і ви, зокрема, говорили, що був провалений проєкт щодо надходжень по плану на ремонт доріг? Чому цей експеримент провалився? Дивіться, ніколи не казав, що експеримент провалився. Наприклад, в минулому році ми бачимо по результатам. Експеримент дуже гарний. За 4 місяці минулого року. 550 мільйонів гривень пішло на розбудову доріг в декілька областях. Я навіть вважаю, що цей експеримент треба було би розповсюдити на всю територію України у кожній області. У кожній області дуже просто, чесно по відношенню до всіх, сказати, окей, є перевиконання, будь ласка. Навіть знаєте, знову ж це не питання ДФС, я тут скажу це питання знову ж таки фіскальної політики. Може навіть варто було б подумати не тільки митному напрямку, а й податковому напрямку. Дивіться, в нас з початку року 8 мільярдів, більше ніж 8 мільярдів перевиконання планів. Якщо половина цих коштів піде на розбудову доріг, то навіть 2016 рік ми не будемо скаржитися на наші дороги. Я думаю, буде достатньо коштів з переконання і коштів, кошти, які закладені в бюджеті України, для того, щоб ми як прагнули бути європейською країною не тільки там в таких речах, а й по якості піддарів, бо так чи інакше не всі з вами по цим дорогам дорогах їдемо. Тому я бажаю, є сказав, а дійсно я, я знаєте, не можу коментувати. То, дивіться, по, в рамках цього експерименту на мій превеликий жаль у минулому році Одеса е, не перевиконала плани в жодному місяці, не виконала плани в жодному місяці, тому в Одеській області, по цифрах минулого року, е, не буде е, ці кошти в рамках експерименту побудована. Вони що в, в порядку плани по Вже сьогодні коментували до цього, і ми зробили дуже важливу річ в серпні місяці після прийняття закону з постанови Кабінету міністрів 726 І можна відкрити, там є абсолютно чітка, зрозуміла, прозора формула розподілення загального плану. Між митницями ДФС. Ми його вручну ніяк не розподіляємо. Чіпка формула вона стосується всіх митниць однаково. Щоб бути дуже простим і зрозумілим, що, що це за формула? Береться фактичне надходження по цим митницям за попередній період, якщо просто, просто так казати, і проєктується на наступні періоди. Все, якщо там одеській митниця була. Це віддільна вага, наприклад, 6,5%. Тобто це буде 6,5% від нового, від нового плану помитниці на наступний місяць, який поставить Міністерство фінансу України. Дуже прозора, зрозуміла формула. Знаєте, всі завжди скаржаться на плани. І до літа минулого року я навіть сказав би, що це була корупційна процедура навіть тут в Центральному апараті фіскальної служби. Для, коли кожен е, обласний митник приїжджав і казав, може, мені трошки менше плану. Один сподобався, йому менше плани, другий не сподобався, йому більше плани. два місяці не виконав плани до побачення. Зараз такого нема. Ми підготували пропозицію до Міністерства фінансів України в серпні. Міністерство фінансів проаналізувало, швидко прийняли постанову дуже прозоро зрозуміла розподілення планів між... Я